Манипуляция– это управление человеком без его согласия, а зачастую даже без его оповещения. Этот термин часто всплывает в разговорах с носителями религиозного или конспирологического сознания, благо зачастую это одни и те же люди. И под манипуляцией понимается очень широкий диапазон действий, начиная с подтасовки фактов, ошибок в расчетах и заканчивая банальным цыганским гипнозом. Тем не менее, когда знакомишься с их текстами, в особенности с тем, что христиане за 2000 лет нагородили, начиная от улыбастых зазываний на тему, что христианство это не то, что вы привыкли об этом думать, и заканчивая богословскими ухищрениями на тему Святой Троицы или лиц, природы, энергии Бога, человека Иисуса Христа, то ничего кроме манипуляции не видишь. Я решил на минуточку отойти от своего основного постулата о том, что религия – это контракт, заключенный между человеком, которому плохо, и дилерами сверхъестественных сил. И рассмотреть религию исключительно как совокупность ловушек. Ловушек смысловых, риторических, логических, расставленных на пути человека, стремящегося к непротиворечивости и здравому смыслу. Предлагаю вашему вниманию материалы одного из моих вебинаров на эту тему. Внимательно всматривайтесь, вслушивайтесь, критикуйте в комментариях. Мы говорим о религии как о речевой манипуляции. Изначально я заявил план, определенный, который перед вами сейчас на экране. Разграничим манипуляцию, влияние и программирование, собственно. Также поговорим и о гипнозе, и зомбировании, и обо всем остальном. Влияние – это воздействие на поведение человека, на его мышление. Если мы не подростки, конечно, то нам надо разграничивать манипуляцию и влияние. У подростков всегда говорят, ну вот, там, любовь это манипуляция, вот дружба это манипуляция, поскольку я говорю тебе, хочешь шоколадку? Ты говоришь, да, вот все это вы манипулирую, как говорят там малолетки. Но на самом деле манипуляция отличается тем, что она происходит, игнорируя мнение того, кем манипулируют. Влияние все-таки несколько иначе выражено. При влиянии я присматриваюсь к человеку, я не перехожу определенные границы, я не использую человека намеренно, цинично и прагматично в своих целях. То есть влияние подчиняется золотому правилу нравственности, озвученному Кантом, грубо говоря, относись к другому как хочешь, чтобы относились к тебе. Манипуляция грубо плюет на все эти каноны и просто использует другого человека. Манипула от греческого слова рука, то есть я просто тебя превращаю в свою руку. Я посредством тебя осуществляю то, что нужно мне. Программирование несколько другой момент, гораздо более глубокое, серьезное. Суть программирования заключается в том, что мы, люди, существа мыслящие, но обнаружение нашего мышления допустимо только на уровне речи и языка. То есть, грубо говоря, наше пространство это не камни, не стулья, не интернет, наше пространство нашего обитания это речевое пространство. И тот, кто на него воздействует, на это речевое пространство, тот воздействует на мое мышление и как следствие на мое поведение. То есть наша речевая картина мира это все. Она определяет то, какому богу я молюсь, ставлю свечки, в какой супермаркет я хожу, на какой маршрутке, куда я еду. Речевая картина определяет абсолютно все объекты, аспекты моего бытия. И тот, кто воздействует, вбрасывает что-то в эту мою речевую картину, ее подправляет, искажает. Кстати говоря, в когнитивистике эта тема достаточно серьезно используется, поскольку основной принцип когнитивистики – наши чувства зависят от наших мыслей об этих чувствах. Поэтому многие, например, самый популярный психолог, когнитивист современный Джеймс Бернс, книга «Психотерапия без таблеток», как так называется, он прямо говорит, что значит, на нас воздействуют не наши эмоции, а то, что мы думаем о наших эмоциях. То есть программирование в этом заключается. Мы создаем определенную картину мира, которая основана на словах, которые становятся какими-то нашими собственными словами. И как только они стали нашими собственными словами, все уже поздно метаться куда-то, ты никуда не выскочишь с этой подводной лодки, это твое собственное пространство. Хоть ты будешь заявлять, что ты в нем имеешь какую-то дистанцию от кого-то, но достаточно использовать этот язык, чтобы быть в этом пространстве. И эта тема очень печальная, даже драматичная. Поскольку одним из подпунктов нашего плана разговор о том, как религия, в частности православие, повлияла на то, чем я непосредственно сейчас пользуюсь, русский язык. И как посредством языковых формул, речевых схем, мы не будем разграничивать речь и язык, об этом спорят филологи, я не буду в эту тему речь. Но посредством речи и языка религия даже сейчас продолжает посредством моей речи влиять сейчас на вас. Но мы не будем сильно далеко в этот момент углубляться. Конечно же, пару слов по поводу цыганского гипноза, зомбирования, то есть очень любимые профанами темы.
Причем чем профаннее, тем любимая эта тема. Значит, я сразу же заявляю, что я игнорирую веру и в цыганский гипноз, и в зомбирование. Но, как и всякий миф, все-таки это имеет какое-то определенное рациональное зерно. Человека можно погрузить в определенную речевую картину, ему будет казаться, что он сам захотел сделать что-то. Но это никакой не гипноз, никакой не воздействие. Гипноз до сих пор не имеет доказательной базы. Перед тобой размахивает маятником, ты погружаешься в какое-нибудь там состояние. Вот, это до сих пор является весьма сложно относимым с классической наукой. Я имею в виду речевой гипноз. Когда слова какого-то цыгана, который выпрашивает тебе денежку, вдруг через какой-то момент превращается в твою собственную позицию. Но никакой мистики здесь совершенно нет, есть просто умение убеждать. Настоящий убеждатель добивается того, чтобы его слова стали твоими словами. Но это же относится в полной мере к зомбированию. Человек – существо мыслящее. Термин зомбирование используют, как правило, те, кто хочет от себя снять ответственность и переложить на кого-то или на что-то другое. Дескать, я не я, корова не моя, меня просто зазомбировали. Поэтому я не виновен в том, как мой отец-адвокат защищал клиента. Первый в Советском Союзе был случай в 1989 году, когда человек зарубил топором свою тещу, а на суде впервые заявил, что это не он сделал, это потусторонние силы двигали его руками. Вот моему отцу первому в Советском Союзе пришлось, значит, что-то придумывать, чтобы такого вот клиента защитить. И таких прецедентов до 1989 года не было. Как я воспринимаю религию? Рабочее определение религии как системное мировоззрение, основанное на вере в сверхъестественное. То есть религия – это прежде всего мировоззрение. Дальше мы, конечно, разбираем, а раз мировоззрение, значит идеология, но об этом чуть позже. Вера в сверхъестественное, ключевой момент религии. Веру я характеризую как убежденность, не требующую доказательств. Итак, религия – это система, это тетрадь в клеточку, это декартовые координаты, где простой священнослужитель, простой какой-нибудь малограмотный мулла или приходской поп тебе мгновенно объяснит, что конкретно тебе делать, начиная от того, какой продукт прямо сейчас есть, и заканчивая смысложизненными вопросами. В религии есть ответы абсолютно на все. Это тетрадь в клеточку. Это готовая уже для тебя система. И в основе этой системы лежит никоим образом не знание. И более того, Тертуллиан, например, подчеркивал, что не только незнание, а противоположность знанию, знаменитая фраза «credo quo absurdum», «веруй потому что абсурдно». Вот. Знаменитые слова Иисуса Христа о том, что Господь Бог предпочел безумное умному и детей предпочел книжникам, поскольку безумный и неразумный мир избрал Бог, дескать. Вот такие вот определенные моменты. Уже самые первые христиане на это заостряли внимание, потому что многие моменты уже в то время было трудно объяснить, над ними уже тогда смеялись. Компоненты религии основные перед вами. Можно их разделять, и сливать и так далее. Вот я так разделяю, потому что мне более удобно. Сегодня мы с вами будем говорить не об этих компонентах. У нас другим моментам посвящен вебинар, а то, как эти компоненты до вас, друзья, религиозные деятели, доносят. А много ли корова дает молока? А? Ой, да вы молока не видали пока. Эй, тьфу. Папаша, рука у тебя нелегка. Я возле коровы твоей постою, авось продадим мы скотину твою. А много ли корова дает молока? Не выдаешь за день, устанет рука. Старик посмотрел на корову свою. Зачем я, буренка, тебя продаю? Корову свою не продам никому. Такая скотина нужна самому. Вот, друзья, я намеренно показал, чтобы обратить внимание на самые главные пункты манипуляции, их два. Все зависит от интерпретации. Ведь обратите внимание, вот этот менеджер, которого этот старичок нанял, он абсолютно не врал. Не вы, много ли корова дают молока? Да мы молока не видали пока. Не выдаешь за день, устанет рука. Все зависит от формулировки преподнесения. Это первый момент манипуляции. Второй момент манипуляции – речь итоговая этого старичка. Зачем мне продавать такую скотину? То есть он сам уверовал в то, что продает очень хороший товар. Вот, поэтому если очень долго правдоподобно плести какую-то сказку, в какой-то момент ты начинаешь чувствовать себя персонажем этой истории.
говоря о вере, о религии и так далее. Итак, Эрик Шостром приводит 4 основания манипуляции. По каким пунктам мы можем манипуляцию отличать от влияния, воздействия и так далее. Даже просто элементарно от человеческих взаимоотношений. Самое главное – это намеренное искажение действительности. Манипулятор не ошибается, он не заблуждается. Он знает, что 2 плюс 2 равно 4, а тебе намеренно говорит, что 5. И это не оговорка, это не какая-то ошибка, это намеренное действие, имеющее конкретную цель относительно тебя. Второй момент, значит, неосознанность, то есть речь идет не о том, что он делает это неосознанно, а он не понимает, собственно говоря, почему он не должен этого делать. Ему совершенно, для него отсутствуют какие-то моральные рамки, он делает это автоматически, кроме того, в каждый момент. Но очень важно, что сознательно, автоматически, но сознательно. Он привыкает к определенному образу действий, но это не означает, что он делает это по глубине душевной. Он может не заморачиваться, когда произносит, например, какую-нибудь фразу, например, какое-нибудь молитвословие, но если он внутренне, как некоторые мои знакомые священники, убежден, что это все полная ерундистика, вот, то это не означает, что в тот момент, когда он об этом говорит, он каждый раз об этом помнит. То есть это ложь, но ложь, перешедшая на уровень такой повседневной привычки. И даже не отдает себе отчет манипулятор, что он в данный момент сейчас искажает действительность. Он просто делает это привычно. Задача его – контроль. Регулирование твоего поведения, то есть манипулятор никогда ничего не делает без изначально намеченной цели. Он чего-то от тебя хочет. Когда он тебе что-то говорит, без разницы какие слова, он говорит не для того, чтобы высказаться. Он говорит не для того, чтобы почувствовать себя принятым, признанным, самореализованным и так далее. Нет, он имеет насчет тебя какие-то определенные намерения, чтобы к чему-то тебя привести, причем последовательно. Особенность манипулятора, что он выстраивает планомерную цепочку действий и сразу не будет тебя пихать в пункт 10. Он может добиться тебя мгновенного результата, а потом будет у тебя контрреакция. Нет, он хочет добиться от тебя последовательных действий, чтобы ты думал, что твои действия – это твои действия. В свое время Чингисхан говорил, я могу заставить человека делать, что я хочу, но я не могу заставить человека думать, о чем я хочу. Ну вот современные средства манипулирования, запротоколированы, прописаны во множестве учебников, как исследовательского, так и, собственно, такого прикладного плана. Вот они показывают, что самый главный момент вот именно в этом. То есть нашему действию, если мы здоровые люди, в общем-то, предшествует мышление. Можно добиться от нас мгновенного действия, но если это действие не является вызревшим в нашем уме, мы потом откатимся. Поэтому самое главное воздействовать не сразу на 10-ю ступеньку, а на 1-ю, на 2-ю, на 3-ю, медленно подталкивать для того, чтобы манипулируемый думал, что он делает то, что хочет сам. Ну и, конечно, самое главное – это цинизм. Манипулятору на тебя глубоко начхать. Хочешь ты, не хочешь, нравится, не нравится, спи, моя красавица. Но для того, чтобы ему чего-то добиться. Значит, многие манипуляторы сознательно к этому пришли, но большинство из них это просто люди патологически бесчувственные к чужому горю, к чужим переживаниям, к чужим страданиям, болям и так далее. Вот, можете посмотреть даже биографии самых выдающихся маньяков, и вы обратите внимание на то, что они не то чтобы наслаждались там мучениями своих жертв, они просто не чувствовали, что жертвы мучаются, и хотели почувствовать хоть что-то, поэтому шли дальше, дальше, дальше до бесконечности. Теперь интересно, вот тобой манипулируют в случае если. Дальше 5 пунктов. 5 параметров, по которым ты являешься попадающим под манипуляцию. Самое главное – это наивность, когда ты элементарно доверяешь. Причем обратите внимание, что вся религия выстроена вокруг пункта наивности доверия. Вера, доверие. Одна из религий из этого сделала самый главный момент своего вероучения – это ислам. То есть покорность тому, что тебе говорят, без рассуждений, без размышлений, вообще просто тупо делай. Вот, это общинности, которые неоправославные так много учат, говорят, да и просто болтают. То есть это среда, в которую ты попадаешь и которая является твоей семьей. Весь этот семейный лексикон, который используют братья, сестры, отец, батюшка, матушка, вот, и прочее. Это все тоже не случайно. Семейный лексикон используется для того, чтобы создать ощущение максимальной близости. Если я говорю своему сыну подмести пол, он делает это, не задумываясь о том, что мной движет каким-то тайный скрытый посыл, чтобы у него там сломалась спина, или чтобы выскочил таракан откуда-нибудь, испугал его, когда он подметает пол. Нет, он делает это не заморачиваясь, потому что папа сказал.
Также и здесь. Наивность – это качество, которое, во-первых, врожденное, может нас привести к манипулятору. Во-вторых, если мы туда попали, в нас возгревают, как говорят православные, взращивают вот именно вот этот параметр. Затем особо сознательные люди, которыми движет категории типа долга, чести и совести, которые убеждены, что жить нужно по правде, причем по правде с большой буквы, разграничивают там правду и истину. Вот это тоже определенные сразу жертвы, поскольку к ним приходят, у них уже есть готовые кнопки, на которых написаны эти бездоказательные категории. Кнопка с надписью «Честь», совесть, там, долг и прочее. И манипулятор остается только пальчиком к этой кнопочке прикоснуться, и ты мгновенно попадаешь. Конечно, неуверенные в себе люди. Отдельно некоторые психологи, психиатры выделяют категорию страха, но я считаю, что все-таки страх – это проявление неуверенности в себе. Если я не уверен, что снаружи не падают метеориты, я не буду выходить из дома. Значит, если я убежден, что метеориты будут падать вокруг меня и мне ничего не грозит, то я из дома выйду. Поэтому неуверенные люди, боящиеся всего. Фейербах в своей теории религии сделал этот пункт самым главным. По его мнению, религия возникает из-за страха перед природой и страха смерти. Другой великий атеист Жан-Поль Сартр, страх смерти, одиночества, отношения с остальными людьми, непризнанности, сделал основой своего атеистической картины мира. Так что, но тем не менее, практически все мы не уверены в себе, не уверены в чем-то. У всех у нас уйма психотравм, которые залечиваются, конечно же, религиозным образом. Отдельно стоит отметить интеллектуалов, у которых, с одной стороны, конечно, критическое мышление, они не доверяют всему, там, что болтают, они все перепроверяют. Но интеллектуалы склонны интеллектуализировать, они склонны в каком-нибудь глупости, дикости, безумстве, маразме видеть скрытое нечто. Ну, например, самый яркий пример, это, конечно, Кастанеда и Дон Хуан. Вот. Дон Хуан говорил, что Кастанеда из этого вывел. Конечно, православный пример. Кто такой Силуан Афонский, один из самых главных православных святых 20 века? Понятия мы не имеем, что это был за полубезумный, малограмотный тамбовский крестьянин. Мы знаем высокоинтеллектуальную книгу одного из главных богословов 20 века, игумена Сафрония Сахарова, в котором какое-то идиотское высказывание на грани маразма или дебилизма просто мгновенно вскрывает и говорит, вот под этой мыслью старец имел в виду и так далее, тыры-пыры, растопыры. Вот. В крайнем случае он даже говорит иногда, вот когда, например, старец говорил, что все зло в мире от жидов, вот он имел в виду не то, что вы подумали, а вот совсем другое. То есть вот это особенность интеллектуалов, что они думают, что все кругом интеллектуалы, вот. Поэтому, значит, они не видят элементарной глупости, склонны, значит, какую-то манипуляцию морализовать, склонны какие-то грехи, отступления, значит, оправдывать. Вот. Ну и что батюшка педофил? Ну зато он батюшка замечательный. Ну и что батюшка педофил и каждого там пономаря он насилует в алтаре? Ведь согласно православному учению таинства-то совершаются не им, а Господом Богом. Поэтому теми же руками, которыми он там хватал мальчика за причиндалы, он совершает Евхаристию, Евхаристия совершается. Поэтому неважно, иди и приступай к святой чаше. Вот это все. Интеллектуал тоже отдельная категория. Ну мы поговорим с вами про Александра Мения, немножечко поговорим про христианство, которое, так сказать, он пытался основать, а его судьба. Ну и, конечно, эмоционально зависимые люди, опять же, психотравму только другого плана. Когда человек не умеет выставлять барьеры, когда он слишком сильно эмпатирует, когда вокруг кто-то плачет, он тут же начинает рыдать. Вся эта достоевщина, конечно, она тоже возгревается намеренно в религиозных организациях, во всех, в частности в церкви, в частности в христианской, в частности в православной. С другой стороны, конечно, критический подход к этой схеме. Вот я увидел себя в этой схеме, мне дальше что делать? Вот, ничего не сделать, просто знать, по какому из параметров тебя подковырнули. Итак, наконец-то, вот теперь то, о чем мы сегодня будем с вами говорить оставшееся время. Значит, вот основные способы. То же самое, это моя рабочая схема, она не претендует на полноту истины, их можно дробить или объединять и так далее. Вот. И по часовой стрелке мы разберем их все, начиная с самого верхнего, самого главного, который граничит уже с программированием, это искажение смысла. С этого мы и начнем. Итак, определенный смысл, религиозный деятель его меняет. Либо придумывает другое содержание, либо начинает игру с амонимами, синонимами и так далее. Самый яркий пример, конечно, в христианстве, это Нагорная проповедь Иисуса Христа, описанная в 5 главе Евангелия от Матфея, где первая заповедь блаженства гласит именно так: «Блаженны нищие духом».
Сколько манипуляций на эту тему было, сколько трактовок на эту тему было, но тем не менее это является краеугольным камнем именно христианства. Кто такой нищий духом? С одной стороны, это блаженный, сумасшедший бомж, который на остановке сидит и рассказывает, какой он ветеран и просит милостыню. Или он не на остановке сидит, а возле храма сидит. Или он не просто возле храма сидит, а он бывший профессор физики, а тут решил все бросить и вот пойти, как Григорий Сковорода, вот так вот странствовать и притворяться кем-то. Или же, как неоправославные говорят, это вообще не об этом, как нынешние правоверные говорят. Это означает ничего не мыслить о себе. То есть представлять себя абсолютным пустым мешком, в которое только Господь вкладывает содержание. Все из себя вытряхнуть, эта практика постоянно осуществляется именно в духовных семинариях, особенно российских, в особенности, ну, наверное, в питерской меньше, например, там в Тобольской семинарии, вот прямо об этом говорится постоянно. Вы должны выбросить из себя все, что у вас есть. Мы наполняем вас новым содержанием. Вы пришли из мира, мир возле лежит, как пишет апостол Иоанн Богослов, не любите ни мира, ни того, что в мире, ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей, гордость житейская. Поэтому, если ты просто любишь рок-н-ролл, все капут тебе. Начинаем с того, что запрещаем слушать рок-музыку. И приучаем тебя постепенно слушать акафист Иисусу Сладчайшему или что-нибудь еще такое в записи, а лучше напрямую, а лучше еще и петь его, значит, а лучше каждую вечернюю молитву. Значит, то есть от тебя требуется полностью убрать то, что тебя делает, собственно, человеком. Вот видите, сколько разных интерпретаций я вам привел. Другой вид, значит, как правило, следом, вот за этим сразу второй инстанцией, после интерпретации первой заповеди блаженства, идет знаменитая русская игра слов «гордость» и «гордыня». По-английски мы знаем, это все обозначается одним словом. Когда я чувствую, что я горд своими детьми, или когда я чувствую, что я возгордился как сатана, англичанин, канадец зовет это одним словом. Ну, мы не будем лезть, конечно, в гордость и предубеждение, Джейн Остин. Вот. Мы просто говорим, что это единственное слово. В русском языке есть два разных слова, которые до 20 века даже разграничивали. Дескать, есть гордость, а вот есть гордыня. Про гордость мы ничего говорить не будем, а гордыня, вот смотрите, к чему она приводит. Это самый страшный порок человеческий. Не грех именно, а порок. Поэтому его нужно из себя просто изымать. Нужно отдавать себя тем, кто тебя потрошит. Отсюда все это идеология старчества, значит, которая прямо с самого верху российского православия идет. Прямо строится Сергиевой Лавры, вот эта вот вся идеология, которую заново возобновили вот старцы Кирилл и Наум в Троице Сергиева Лавре, которые уже в советское время начали все это дело заново продвигать. И сегодня создана видимость от старчества, преемственности от Оптинского старчества, от Серафима Саровского и так далее, там чуть ли не вплоть до Киево-Печерской лавры. Хотя на самом деле это все, конечно, новодел. Вот. Но мы видим, что практически все, что мы делаем, является следствием тому, что мы о себе что-то думаем. То есть думать о себе ничего нельзя. Вот Иоанн Лествичник, который, так, кстати, в истории церкви не очень был популярен вот до 18 века. Конечно, его знали, в 18 веке происходит ренессанс. Заново его переводят, там, узнают, читают, вот, и мы видим, что то, что делает меня человеком, на самом деле неправильно. Я должен стать никем. Значит, для того, чтобы стать кем-то. Вот такой вот интересный словесный трюк. То есть, по большому, вот эти близкие слова, гордость и гордыня, они до 20 века уравниваются, а сегодня наступают уже некоторые другие интересные пертурбации. Вот перед вами статья с образовательного, одобренного Министерством образования, просвещения Российской Федерации сайта «Семья и школа РФ». Это не уроки там о чем-нибудь главном, это не факультатив о религии. Мы с вами видим на экране страничку рассуждения о том, что такое человек. Это не батюшка. Это престарелая учительница с варикозными ногами стоит перед учениками и по методичке рассказывает, что такое гордыня, как нужно себя вести, как себя вести не нужно и так далее. Так что мы видим проникновение очень глубоко. Одна из самых главных бед, которую я пытаюсь по мере своих сил сегодня исправить, мои друзья, это дурацкое представление о том, что религия – это личное дело каждого. Ну, на Западе, возможно, да, если не брать Южные Штаты США, возможно так. Но в России, по крайней мере, это совершенно не так. Поэтому, если я убежденный атеист или еще более убежденный пофигист,
в храмы не хожу, о религии я абсолютно ничего не думаю. Это не означает, что какие-то там попы не будут топтаться у меня в пространстве моего ума, не будут окучивать моих детей, не будут влиять на мою супругу и прочие моменты. Так что религия далеко не личное дело каждого, она через социальные и политические институты стучится ко всем. Не говорю уже даже о влиянии языка. Потому что слово гордыня и слово гордый, давайте-ка мы, друзья, слово гордыня и слово гордость, давайте мы превратим в прилагательное. Гордый. Таким образом, болтать на тему того, что это разные вещи можно, но когда мы характеризуем человека как гордого своим делом, своим бизнесом, своими достижениями, вот, он автоматически становится там, Люцифером каким-то. Так что мгновенно включается на подсознательном уровне многие-многие столетия продолбленный вот этот вот механизм, который туда был встроен уже на языковых нормах. Ну и сейчас, конечно, я обращу ваше внимание на основных деятелей современного российского православия. Некоторых из них уже нет живых для того, чтобы мы знали этих людей, которые торчат в средствах массовой информации или торчали, которые влияют на формирование школьных, университетских теперь уже программ, которые являются там советниками ведущих главных лиц российского государства, которые и так далее, и так далее, и так далее. Они определяют не просто менталитет какой-то. В современной философии есть такой термин этос. То есть официально признанные правила и нормы. Вот они очень разные перед вами. Начиная от абсолютно таких отморозков, пропагандистов какого-то дикого, безумного средневекового христианства, типа Данила Сысоева по центру, или такого батюшка всея Руси, такой умеренный, такой приятный, добрый поп, настоящий, такой классический, это левый нижний угол, ныне покойный отец Дмитрий Смирнов, или полную противоположность правый верхний угол скандалист там, и пьяница, обливающий там рояли шампанским, высказывающий всякие политнекорректные суждения, то есть такой провокатор, такой мистер Трикстер, отец Всеволод Чаплин, тоже ныне покойный, или, скорее всего, фигура, которую мы будем видеть в будущем в патриаршем Амафоре. Есть такая версия, это фигура номер 2, наверное, в российском православии, это левый верхний угол митрополита Иларион. Новая звезда, самый главный проповедник нынешнего православия, это отец Андрей Ткачев, вот на голубом фоне он изображен. Правый нижний угол, это заклейменная фигура, это тот, кто делал православие для моего поколения, который шил православие 90-х годов, такой либерал-консерватор, ныне запрещенный отец Андрей Кураев. Вот. Под митрополитом Иларионом находится с руками, вот так вот, с такими вот руками, это, наверное, самый старожил нынешнего неоправославия, это профессор Московской духовной академии Алексей Ильич Осипов. Рядышком с ним с потрясающей улыбкой находится человек, который называют духовником Путина. Это митрополит Тихон Шевкунов, который важен не только той характеристикой, которую только что он объявил, а тем, что он запустил совершенно новое культурное явление под названием православная попса. В плане литературы. То есть его книга «Не святые святые» выдержала, во-первых, множество изданий есть у каждого православного в каждой семье, где вот эта вот идеология такого легкого блаженства, юродства передается, то она запустила целую череду последующих авторов, которые тем же издательством до сих пор штампуются. Ну и справа посерединке такой совершенно особый вид, батюшка для интеллигенции такой недобитой, это отец Владимир Вигелянский. Значит, который нужен для того, чтобы показывали, что вы решили, что у нас средневековое мракобесие. Вот смотрите, вот отец Владимир Вигелянский, который с видом самого настоящего советского интеллигента-интеллектуала будет там вещать какие-нибудь вещи, почти как отец Александр Мень, которого вы здесь не видите, потому что христианство формата Александра Меня экуменическое, глубинное, экзистенциальное, главное, глубинно-личностное, либеральное, оно не выжило. Его клеймили по-разному все, начиная от Кураева, который обозвал его заблудившимся миссионерами, и заканчивая полным просто пренебрежением, забвением и обвинением даже в сектантстве. Хотя, невзирая на то, что община, созданная Менем, до сих пор существует весьма сильна в Семхозе, рядышком строит Сергиевы Лавры, но это просто как бы потихонечку игнорируется.
Так что вот перед вами те, о которых я буду говорить, когда, если вы будете терять связь с тем, что кто именно говорит, кто это внушает, то вот можем заново перелистнуть на этот слайд. Отдельно я выделяю, говоря о манипуляции, величайшую фигуру в православном прокурорстве нашего времени Александра Леонидовича Дворкина, который осуществил принцип, самим же характеризуемый как сектантским, это новояз. Во-первых, он взял термин секта, очень неконкретный в религиоведении, даже церковном, и к нему пришпендюрил дополнительный топограф «тоталитарная секта». Вот он является автором этого понятия. То есть, что такое тоталитарная секта? Это некое религиозное движение, с которым будут бороться не проповедники, не миссионеры, поскольку они бессильны, с ним будет бороться прокуратура. И первый опус, который, возвратившись из США на ПМЖ, гражданин США, Александр Дворкин опубликовал в России, вот это перед вами на экране. Это книжка, которую по желанию могу прямо сюда даже в чат загрузить в формате дежавю, вы можете ее полистать или могу просто прислать вам. Это образец православной манипуляции. Вот, это самая любимая семинаристами российскими книжка, поскольку в свое время они очень любили по этим книжкам доказывать, сказать, под хмельным делом, что именно православная церковь, согласно учению православного Дворкина, является тоталитарной сектой. То есть по 10 параметрам, по всем 10 православная церковь очень легко подпадает под эти пункты. Ну, в частности говоря о деталях. Вот перед вами строчка, 20-я страница этой книги. Вот жирным выделено все, о чем нужно. Поскольку что там спорить с этими сектантами? Вот. Дворкин хорошо понимает, что причина сектантства не интеллектуальная, а психологическая. А психологическую уже не исправить, раз они пошли не в церковь свечки ставить, а пошли и кричать «Аллилуйя!». Поэтому бесполезно им объяснять, что «Аллилуйя» орать не надо, а нужно деньги тратить на софринские иконки и книжечки. Поэтому пусть ими занимается прокуратура. Поэтому Дворкин один из первых перетащил вот именно антицерковные какие-то движения в гражданско-юридическую канву. И его учебник сектоведения тоталитарной секты, вот такой учебник, он практически является настольным в российской прокуратуре сегодня. По крайней мере, все экспертизы, которые были проведены, начиная с триумфального дела уничтожения организации свидетелей Иеговы и заканчивая более маленькими, в них во всех я видел, когда исследовал материалы дел доступные, я видел везде ссылки на сектоведение именно Дворкина. Однобокость интерпретации. Что такое Европа? Вы думаете, Европа – это место, где ты, трудясь честно, заработаешь себе денег до уровня среднего класса? Нет. Ты думаешь, это место, где защищены твои права, и никто не имеет не просто права, но даже возможности просто взять и приступить твою независимость, самостоятельность, твое слово, твою жизнь наружу, и полиция, и другие органы этим занимаются? Нет. Ты думаешь, это пространство, которое сделало свою национальную идею из законности и правосознания, умудрившись сплотить совершенно разные не только народы, но сегодня даже и религии вокруг понятия правосознания, закон и ответственность? Нет. Европа – это гей-Европа, где как только ты выходишь из аэропорта, тебя немедленно превращают в гомосексуал. Поэтому даже и не думай о том, что в этом пространстве можешь хоть что-то правильное, хоть что-то, по крайней мере, приличное получить. Кто такое Европа? Это не права и свободы, это одна сплошная Кончита Вюрст. Тебя немедленно к тебе придут и заставят, как сказал мой сосед, когда мы рассуждали о главных причинах нынешних политических проблем. Главных политических проблем, скажу так эзоповым языком. И когда мы договорились до самого главного, он всплеснул руками и сказал: если мы будем европейцами, то всех наших детей асами сделают. Вот это представление, собственно говоря, которое идет начиная с самого верха. Вот Интерфакс, который позиционирует себя как светское информационное агентство, но тем не менее люди, которые освещают через Интерфакс церковные дела, являются не просто воцерковленными людьми, а ультравоцерковленными. В частности, это знаменитый Кирилл Фролов. Вот, так что, когда мы читаем что-то о религии, мы имеем дело непосредственно с церковной пропагандой. Так что вот обратите внимание, что такое либеральная философия. Вообще, раньше считал, что российские великие либералы, там, Чичерин, Струве и так далее, одни из величайших умов,
вообще в либерализме. Теперь оказывается, что либерализм это вот к чему ведет. Поэтому ты начинаешь рассуждение о правах и свободах, ты начинаешь рассуждение о том, что права предполагают обязанность, потом ты додумываешься до того, что коррупция это плохо, потом ты начинаешь требовать от депутата отчета о предвыборной программе, требовать чистоты выборов, возмущаться против коррупции, а заканчиваешься вот чем. Поэтому, ребят, даже и не парьтесь, даже вообще и не лезьте туда. Ведь это говоря об однобокости интерпретации. Отдельно используется, конечно, там, где нельзя прямо оскорблять, поскольку все современные религиозные пропагандисты, вообще все, в особенности православные, они все достаточно хитрые, обозначал манипулятора. Это не дурак. Это человек намеренно контролирующий, намеренно лгущий, знающий тебя. Поэтому он никогда не будет давать тебе слабые места в себе, для того, чтобы ты его мог подковырнуть. Поэтому он никогда не будет говорить, вся проблема мировая от жидов. Вот, и так далее. Он будет так говорить, когда вы будете там с батюшкой на шашлыках водочку пить, он это скажет. Это сказано прямым текстом в различных богослужебных текстах. Например, Великий канон, который читается во время Великого Поста в каждом православном храме. Там прямо говорится, от чего в себе это человечество. Но произнести это вслух по интернету, конечно, нельзя, потому что иначе прикопаются и осудят. Поэтому пользуемся намеками, эвфемизмами и так далее. Вот перед вами строчка из статьи весьма либерального, как он себя позиционирует, церковного проповедника, церковного деятеля Сергея Худиева. Речь идет о Маше Гессен, вот, которая, в общем-то, начала просто просмотрите вот эти строчки. Это самый главный сайт РПЦ-МП православие.ру. Так что обращаю ваше внимание на название. Что такое либерализм? Либералов не бывает. Это все на самом деле прикрытие. На самом деле все либералы, знаете кто? Они все либерасты. Вот. Поэтому даже и заморачиваться на эту тему нельзя. Поэтому, если буквально еще 5 назад слово либерал и либераст, они встречались в разных коннотациях, либераст оскорбительное, а либерал, так сказать, поглядывательное, то теперь они окончательно дружественно слились. И поэтому теперь в православной среде слово либерал, является основанием для того, чтобы тебя из храма вытолкали в зашей. И фигурально, и в прямом смысле выражаясь. Это говорю об эвфемизмах. К примеру, посмотрите, как использует блестящий язык намеков один из главных, ныне покойный, православный проповедник такого маргинального креационистского православия. Прошу. Священник Даниил Сысоев. Вот сейчас много говорили о правах, но, насколько понимаю, самое первое право, которое есть у человека, это право на жизнь. Вот. Известно, что жизнь дает Бог. Его точка зрения на гомосексуализм известна. Есть 3 непрощаемых греха, с которых Бог уничтожает народы полностью. Это узаконенное убийство, узаконенный гомосексуализм, узаконенное чародейство. Содом и Гоморра были стерты с лица земли, остров Пхукет был затоплен цунами, Новый Орлеан был затоплен ураганом за подготовку к гей-параду. За что вы так ненавидите Москву? Зачем вам нужны грязи Московского моря? За что вы хотите уничтожения всего нашего народа? Нигде не было сказано, что мы уничтожаем гомосексуалов, но совершенно по-другому образу на них сведена ответственность глобального масштаба. Но представь себе такие слова для человека, доверяющего Даниилу Сысоеву, который целую секту создал внутри православной церкви, которая до сих пор продолжает весьма активно заниматься прямо уличным миссионерством. Агрессивность – это отдельный момент, потому что, невзирая на повседневный очень высокий уровень агрессивности, православные служители, и церковные, священнослужители, и проповедники, они стараются сделать так, чтобы это не выходило наружу официально. Уже даже сами факты, что церковным каноном, священникам нельзя благословлять оружие, превратилось в освящение оружия. Ему нельзя прикасаться к оружию под угрозой запрещения на какое-то время в служении. Тем не менее, они торжественно проходят различные военные сборы для того, чтобы подчеркнуть, что хотя Господь Бог Яхве сказал не убий, но на самом деле он не это имел в виду. Он имел в виду нечто другое.
А что он имел другое? Один из главных светочей современного православия, который, как я считаю, то, что мы называем современным православием, в общем-то стартовало, ну, примерно после отмены крепостного права, вот в том диапазоне. И одним вот из таких главных икон, конечно, был святитель Филарет Дроздов. По его катехизису до революции обучались абсолютно во всех церковно-приказских школах. В наше время до сих пор обучаются во всех духовных семинариях по его катехизису, по изложению веры. Вот эта фраза, она прописана в лексиконе, ну, каждого практически православного казака, каждого православного монархиста и так далее, и так далее. То есть эта фраза известна абсолютно всем. Вот, бей врагов Отечества, наказывай врагов Отечества, по-разному ее искривляют и так далее. Так что вот здесь мы видим определенную, опять же, игру со смыслами. Я здесь обращаю внимание только на риторику религиозного деятеля в данной связи. Потому что тот человек, которого я сейчас показываю, хотя и находится во временном запрещении в служении, сан с него никто не снимал. Запрещение его временное. Этот человек является священником Русской Православной Церкви Московского Патриархата. И по опросам общественного мнения в религиозной среде до сих пор один из самых популярных. Правильно это назвать священная война! Священная война! Существует такое древнерусское междометие, гойда, означающее призыв к немедленному действию. Как же нам не хватает сейчас таких боевых кличей? Гойда, братья и сестры, гойда! Бойся, старый мир, лишенный истинной красоты, истинной веры, истинной мудрости, управляемой безумцами, извращенцами, сатанистами. Бойся, мы идем! Гойда! Ну и, безусловно, оценочность суждений. Это главное, с чего начинается вообще уроки по всей логике, когда, например, нормальный преподаватель гуманитарий требует от студента разграничивать фактологические и оценочные суждения. То есть сказать, что термос – это сосуд, сохраняющий температуру помещенного внутрь содержимого, это одно. А сказать большой термос, маленький, любимый, отвратительный, неудобный – это совсем другое. Вот. В одном случае это факт, поскольку термос нужен для тепла, а в другом случае речь идет о моем отношении. И настоящий манипулятор, с чего начинается, он сплавляет вот эти вещи. И постепенно он свою оценку чего-то превращает в фактаж. И ты даже и не думаешь, что в тебя вложили личное представление кого-то о чем-то. Вот. Ну, в чем, например, различается индивидуалист от коллективиста? Я всегда шучу на эту тему, что индивидуалист своих целей добивается собственными средствами, а коллективист за счет других. Вот. Но в данном случае как раз именно речь идет о том, что я думаю, я мыслю и даже чувствую в итоге чьими-то чужими категориями. Можно ли заставить человека чувствовать что-то за другого человека? Например, чего-то бояться, чего я изначально не боюсь. Или, например, что-то обожать. Вот на первом уровне, конечно, на уровне чисто психологическом, конечно, нельзя. Потому что страх вызывает определенное там сужение зрачка, выброс там гормонов, значит, пот и так далее. Но человеку можно поместить ситуацию, когда он накричит на себя, накликушествует, значит, какое-то подобие этих чувств и вызовет у себя определенный эффект организма, который, в общем-то, соответствует этим чувствам. Ну, как, собственно, занимались этим кликуши. Когда ты долго там повторяешь что-то, кричишь, что-то бьешься в пол в молитве или кружишься, как чеченские, значит, искатели духовности вокруг оси, или там прыгаешь, как хлысты, там, значит, или там орешь, непонятные слова, как пятидесятники, то в какой-то момент, да, ты попадаешь в состояние экстаза, искусственно себя вызываешь, со всеми вытекающими психофизиологическими аспектами. Вот, так что оценочное суждение – это то, с чего все начинается. Вот перед вами часть современного православного лексикона. Еще раз повторяю, друзья, что я говорю вам не о православии рассказываю, и тем более не о русском православии. Я говорю в целом о религии вообще, на примере православия. То есть мы видим новояз.
Новояз, который является основой для психологического манипулирования, для воздействия на чье-то поведение, даже на массовое сознание, который является, принцип новояза описали многократно по-разному и даже дали ему название, первый писатель, описывавший антиутопию, где человек превращен в винтик. Вот современное православие, не только современное, кстати, начинается с новояза. Ведь можно сказать, человек, который верит по-другому, а можно сказать, еретик, это оценочное суждение. То есть еретик, отступивший, неверный, обратите внимание, как это любят использовать, например, мусульмане, в частности, шагнем в их сторону. То есть есть мусульмане, а есть не мусульмане. Есть мусульмане, а вот ты неверный. То есть мне говорят, что я неверный. То есть то, что я думаю, неверно. То есть какой-то, повторюсь за Панасенкова, уж простите меня, то есть там немытый таксист, который меня везет и в жизни прочитал там, может быть, максимум одну книгу, и то не полностью, мне образованный человек говорит, что я неверный, то есть я неправильный человек. Можно сказать, критикан. Но если ты критикуешь религию, ты богохульник. Можно сказать, гомосексуал. Теперь сегодня даже оскорбительно говорить гомосексуализм. Но совершенно по-другому ведь звучит содомит. Это оценочное суждение, которое нас привязывает к строчкам Библии, кстати, весьма превратно понятым, значит, но так или иначе, вот, так что если тебе нравится в силу твоего рождения, генетических, возможно, особенностей пренатального твоего возраста, но тебе нравятся люди твоего же собственного пола, то это означает, собственно говоря, что ты вот проклятый человек, и тебя ждет огонь с неба. Равно как там мужеложник. Даже в статье о мужеложестве в Советском Союзе, в советском законодательстве была помещена статья, которая имела по определению православный лексикон. Можно сказать католики, а можно сказать латиняне, паписты, попежники, как угодно тоже обозвать. Можно сказать старобрядцы, можно сказать раскольники. Старобрядцы, например, если вы хотите нарваться на неприятность, скажите старобрядцу раскольник. Вы услышите много приятного в ответ. Кто это раскольники? Он закричит. А вы откололись, никониане проклятые, троеперстники, откололись от истинного православия. А мы продолжили его соблюдать. Но, тем не менее, с самого 17 века используется именно вот такой момент. Вот. Значит, далее. Блудники, там, если человек, можно сказать, человек, оставивший священный сан, или растрига. Обратите внимание, как жутко, кошмарно звучит это слово, которое имеет даже приставку «раз». То есть я постригли, а потом расстригли. То есть ты никто. Вот. Ну и, конечно, новояз главные сектанты, в особенности тоталитарные сектанты, который сегодня превратился просто, значит, не просто в расхожую формулировку, а в юридическое основание для юридического преследования. Причем, более того, тот же самый Дворкин в том же самом сектоведении пишет о православных сектах внутри русской православной церкви, отграничиваясь, например, от последователей Александра Меня или от обновленцев. В частности, например, увидите третье снизу слово «кочетковцы». Отец Георгий Кочетков, по-моему, до последнего времени он был ректором или проректором Свято-Филаретского института. Он является основателем и главой небольшого кружка либералов-обновленцев православных. При этом патриарх ему там всякие различные медали давал и прочее. То есть он не является ни раскольником, ни отщепенцем, он внутри РПЦ-МП, отец Георгий, находится. Но служит он у себя в храме на современном русском языке. И они там, понимаешь, не Данила своего почитают, или где-нибудь мракобесов, а отца Александра Меня. Вот, поэтому, видите, это не просто, можно сказать, обновленцы, это, более того, это кочетковцы. Или, как, например, отходя от этого списка, различные неологизмы, которыми... То есть то, что перед вами, друзья, это язык вражды, как говорят социологи. То есть можно сказать украинец, можно сказать хохол, можно сказать гомосексуал, можно сказать... Вот то же самое делается и здесь. То есть я человека характеризую так, чтобы ему было неприятно. Более того, я сам даже могу не понимать, а что здесь такого? Ведь ты же на самом деле там еретик, или там ты же на самом деле папист, вот, или там обновленец, идолопоклонник, агарянин. Вот. Особенно, конечно, история с термином «жид», который многократно, изначально вообще он, конечно, был термином, многие знают, безоценочным, который являлся производным от термина «жудас», то есть «иудей». Но постепенно, где-то, опять же, в том же 18 веке, он начал отклоняться от термина «еврей» и превращаться в пример языка вражды. Вот, и, как говорят сегодняшние там скинхеды православные, вот, дескать, там в древности жидами всех называли, они сами себя называли, да, поэтому мы и сегодня будем называть. Тем самым они прекрасно понимают, что никакой еврей
не будет рад тому, что его обзывают жидом, никто не будет использовать, но вот этими словами они легализуют свое право обзывательства. Вот, тебя обозвали и все. То есть, когда с тобой общаются и тебя назвали одним из этих слов, вот, ты автоматически становишься человеком защищающим, должен оправдываться. Можно сказать, человек, который принадлежит к Российской автономной православной церкви, потому что не все православие сосредоточено в патриархе Кирилле, а можно сказать, секта педофилов, как практикуется это во внутреннем православном лексиконе. Хотя уж дел о педофилии касаемо священников Московского патриархата заведено гораздо больше. Говоря о секте, к чему это пришло, мы сейчас видим. Сейчас триумфально разобрались свидетелями Иеговы. Сами умные, хитрые мормоны затаились и сбежали. Кришнаиты, кстати, кришнаиты тоже язык вражды, кришнаиты не любят, когда их так называют. Это вайшнавы или вайшнавиты. И, значит, кришнаиты тоже обзывательство, так сказать. Но они тоже затаились и аккуратно сейчас пытаются в соцсетях оправдываться. Вот, значит, так что сейчас начнется охота за всеми остальными, потому что Дворкин, в общем-то, пишет, что сектанты это не только свидетели Иеговы, пятидесятники, баптисты, пресвитериане, не все тоже сектанты, и внутри православной церкви тоже сектанты, и то, на что не показывает православный прокурор, как на должное, это все тоже сектанты, разберутся со всеми ними также. Так что вот мы видим брошюру, которая употребляется повсюду. Обратите внимание, если сможете прочитать внизу, самый нижний красный горизонтальный блок. Я вам его озвучу. Местная религиозная организация свидетелей Иеговы признана экстремистской и запрещена в своей деятельности определением судебной коллегии по гражданским делам Верховного суда Российской Федерации. То есть за что запретили свидетели Иеговы? Мы не будем эту тему обсуждать, муссировать, чтобы нам в демагогию не склоняться. Не за то, что они якобы отжимают квартиры у пенсионеров, они не скупают оружие, они не имеют каких-нибудь там частных военных компаний, они не производят вербовку будущих каких-нибудь шахидов, они проповедуют то, что противоположно учению Московского патриархата. А для простаков это просто секта. А раз это секта, это уголовное преследование. Причем то, что мы говорим, друзья, это не является, я несколько раз употребил термин неоправославие, но корни неоправославия в обычном православии. Обратите внимание на строчки из послания апостола Павла. Мы уже видим этот самый язык вражды, мы уже видим оскорбления, мы уже видим, значит, то есть людей, которые являются служителями древнейших богов, римских или греческих, обзывают идолослужителями. Хотя они абсолютно, думаю, были не рады тому, что их так характеризует апостол Павел и все христиане, ну, как минимум до Константина включительно. Так, ну и последний момент, на который я обращу внимание, предвзятость формулировок. Перед вами православные храмы, в которых соблюдается православное вероучение, практикуется православное богослужение, в которых есть рукоположенные и имеющие апостольскую преемственность священнослужители, но это не храмы Русской Православной Церкви, это храмы какие-нибудь другие. Либо это униатские храмы, либо это Финляндская Православная Церковь по центру, либо это катакомбники, так называемые истинно православные христиане, правый верхний угол, либо это старообрядцы, на белорусский знаменитый храм, левый нижний угол, либо это старостильники, греческие, это в самом низу находящиеся. Вот, то есть те люди, которые разделяют все формулировки православного вероучения, которые ни в чем от него не отклоняются, которые осуществляют классическое практически православное богослужение, но они все в рай не попадут. И более того, они в гораздо худшем положении, чем, например, язычники или атеисты находятся. Потому что грех раскола не смывается даже мученической кровью, как твердят православные проповедники. И грех заключается в том, что они не закупают свечки в Софрино. И грех заключается в том, что они не отстегивают от продажи свечек патриарху Кириллу. И грех заключается в том, что они ему не подчиняются. И поэтому, соответственно, все дальнейшие вытекающие отсюда следствия. То есть все люди, которые практикуют все то же самое, что в Московской патриархии, теперь прокляты. В частности, например, особенно меня умиляет история с Константинопольским патриархатом, ныне развивающаяся на наших глазах, когда Константинопольский патриархат признал украинскую, ныне созданную, новосозданную православную церковь, и Московский патриархат тут же мгновенно запретил
значит, прервал евхаристическое общение. Это значит, что Константинопольский патриархат и все остальные православные патриархии, которые с ним поддерживают молитвенное общение, не попадут в рай. То есть, представляете, вот более того, справа посередине расположен Новоафонский храм, так называемой Абхазской православной церкви. Я лично был свидетелем того, как священник делал наставление туристам, которые собирались ехать в Абхазию. Говорю, только будете в этом храме, ни в коем случае там не молитесь, не креститесь, к иконам не прикладывайтесь. Так просто походите, посмотрите, но свечки не ставьте. Почему? Потому что в ад попадете. Вот, потому что Абхазская православная церковь не подчиняется Московскому патриархату, да и вообще, в общем-то, никому вообще. Вот, поэтому достаточно просто молиться не в том храме, чтобы попасть в ад. Вот говоря об оценочности суждений. Вот перед вами, друзья, весь спектр православных организаций на территории современной России, официально зарегистрированы с их аббревиатурами, кроме Московского патриархата. РПЦЗ зарубежники, РПАЦ, вот так называемый секта педофилов, РПСЦ это Русская православная старообрядческая церковь, это раскольники, ДПЦ это древнеправославная поморская церковь, то есть не просто раскольники, а еще раскольники-беспоповцы. Древнеправославная старообрядческая церковь Феодосейского согласия, это тоже беспоповцы-раскольники. Российская православная церковь, одна из вариаций раскольника, только современная, ИПХ, катакомбники, раскольники, РПЦЗ, валентиновские раскольники, которые не попадут в рай. Так что и можно схему продолжать многократно, я вам привел лишь наибольшие по численности пункты. Так что достаточно, как вы яхту назовете, так она и поплывет. Достаточно правильно построить характеристику определенной организации, для того, чтобы все сошло на нет, для того, чтобы выработать у людей правильные отношения. Здесь я закругляюсь, уважаемые слушатели, обращаю ваше внимание на то, что если вы прикасаетесь к церковной пропаганде, то вы имеете дело с человеком, который, дальше посмотрите на экран, который ищет вашего чтения этой статьи, ищет вас как слушателя записи в Ютубе, который ищет вас для вот определенных вот этих своих задач. В чем сила и главная слабость православия и других традиционных религий. Об этом, кстати, писал в своей книге «Пострелигии». Она кое-где еще можно скачать, я сейчас готовлю ее новое второе издание. Почему сегодня заново рождают самые архаичные, самые дикие культы? Вот самое слабое место православия в чем? Да, по сути дела, православного вероучения какого-то конкретного нет. Сколько, грубо говоря, сколько православных богословов, столько и богословий, столько вероучений. Учения о свободе воли нет вообще. То есть там такие дыры, в отличие, например, не только там от католической церкви, но даже православные, там какие протестантские организации, например, южные баптисты в США, они все-таки собираются на какую-то конференцию, все-таки главные вопросы как-то утрясают. Вот. А здесь абсолютно какие-то грандиозные дыры. Один из главных старообрядческих проповедников 20 века, Федор Мельников, он даже написал об этом целую книгу, называется «Блуждающее богословие», в которой он показывает, как о ключевых моментах православные богословы ничего не знают. Слабость? Нет, это сила. Можно перекидываться с 5 на 10 в любой момент согласно нынешней политической, а то и социальной конъюнктуре. Это во-первых. Во-вторых, главное, сила православия это не слово даже, а символическое действие, это ритуал, который воздействует на твое мышление, подсознание, минуя твое критическое мышление и мышление вообще. И не нужно здесь в обязательном порядке разделять все вероучение православной церкви, сколько его не разделяют и даже толком не знают сами те, кто его проповедует. Вот, абсолютно какой-то дикость и варварство. Самое главное это осуществлять ритуал, который воздействует на твое мышление, минуя твое сознание. Поэтому первая ступень это просто покрестить ребенка, а то мало ли что будет. Вторая ступенька это безбожники, заходят в храм повенчаться, потому что родители попросили. А отпевают какого-нибудь там атеиста, которого в детстве бабка в квашне крестила, но потому что, ну так принято. Идут на религиозный праздник по существу, объявленный государственным днем народного единства и согласия, праздник Казанской иконы Божией Матери 4 ноября, и идут, будучи атеистами, но патриотами, в процессе которого возглавляют попы в церковных облачениях, несущие иконы и хоругви. Так что это, конечно, главная сила, потому что деятели традиционных религий, в частности православие, в частности московский патриархат и к исламу, к современному это в особенности применимо, они научились воздействовать, вот обходя какой-то интеллектуализм, обходя какие-то важные вопросы.
Еще Цельс когда-то спрашивал, может ли Бог быть одновременно всемогущим и добрым. Вот, говоря о проблеме мирового зла, о теодицее. Кому она не нужна, теодицея, это самое. Если у тебя будет родственник умирать в страшных мучениях, а в поликлинике ничего не дождешься, куда ты пойдешь? Да, конечно, ты пойдешь за попом, чтобы соборовать твоего родственника. Вот это, конечно, главная сила традиционных религиозных организаций, которые вот все вот эти пункты осуществляют на символическом уровне. Как воздействует символ или знак, минуя сознание, об этом, конечно, блестяще писал один из главных, так сказать, православных сатанистов, как я его в шутку именую. Это отец Павел Флоренский, мученик, погибший в сталинских застенках, но в своих книгах он подробно описывал то, как именно символы, в частности православ, в частности в книге «Иконостас», как они влияют на наше мышление, сознание, поведение, минуя наши рассудочные уровни. Так что к чему я всех нас веду, друзья? Ну, по крайней мере, к тому, чтобы мы попытались хоть как-то разобраться с самым первым пунктом, обозначенным здесь на экране, собственной наивностью. Ну и заканчиваем, конечно, на печальной ноте, на словах Чаадаева, который считал, что что-то с Россией можно сделать только когда мы что-то сделаем с православием, которая учит не тому, что жизнь – это страдание, Бог терпел и нам велел, тому, что правильное поведение – это подчинение властям, к тому, что люди дифференцированы, мужчина не равен женщине, взрослый не равен ребенку, царь не равен всем остальным, которые холопы перед ним, и, соответственно, все его слуги, они особенные люди, есть термин коррупция, он придуман либерастами, просто для того, чтобы мешать правильному царю правильно править. Я вот в магазине видел макароны, даже грешным делом купил, потому что других не было, которые называются «Добрый царь», с подзаголовком «Думает о нас». Кстати, это макароны, которые продаются в Магните. Вот. Так что с этим мы ничего не поделаем, с тем, что слово «гордый», «я горжусь» имеет негативную коннотацию в нашем языке. Как с этим моментом справляется молодежь нынешние? Они это чувствуют, на интуитивном уровне они перетаскивают слова из чужого лексикона, в том, чтобы вместо молодой человек сказать «краш», вместо страшно сказать «крипово» и так далее. Это забавно, это отвратительно даже для кого-то, но это их способ справиться, конечно, с языковыми моделями, которые прописаны в нашем мышлении. Потому что ничего я не поделаю. Но когда я говорю, что я горжусь своим ребенком, у меня включаются два пункта. Первый западнический, когда я слово «pride» просто перевожу на русский язык и говорю о том, что я испытываю чувство восторга, и в то же время включается православная модель, которая говорит, что раз гордишься, приятель, вот дьявол гордился, и что с ним? В ад попал. И ты гордишься своей дочкой, которая там браслеты плетет и продает каждый день, зарабатывая по 1000 рублей возле пятерочки. Гордишься, ну и ты в ад попадешь, и дочка твоя, а до этого вы будете в мучениях жить, потому что гордецов проклял Бог. Вот, так что вот эти языковые модели, конечно, в первую очередь надо что-то с ними делать. Нам нужно разобраться каким-то образом с ними, обдумать. Об этом я попытаюсь поговорить на следующем занятии, которое будет посвящено непосредственно языковому речевому программированию, как создается, ткется вот эта самая речевая картина мира. Вот. Ну и все-таки я здесь ставлю определенную проблему. Проблема в том, что мы считаем, что религия – это частное дело каждого, и мы спускаем эту пропаганду, эту манипуляцию как нечто само собой разумеющееся, хотя это абсолютно не так. Почему-то, когда педофил ведет деятельность в Инстаграме по поиску молоденьких девочек, мы считаем, что это плохо, мы ему бьем по рукам. А когда то же самое, и зачастую с теми же самыми задачами, с той же самой целью ведется, но только на уровне религиозного, говорю, нет, это религиозные люди, у них свои чувства, здесь у них вот своя деятельность, а на нас не похожа, поэтому мы это составляем. Хотя эффект может быть совершенно гораздо ошеломительно превосходить все, что перед этим. Но все-таки, как учил Сократ, решение проблемы начинает с ее постановки как проблемы. И все-таки на этой оптимистичной ноте, друзья, я свою сегодняшнюю лекцию, которая мне видится первой все-таки из двух, я на этом заканчиваю. Обдумывайте, спорьте. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, рекомендуйте другим. Ну и, конечно, выражайте благодарность в материальной форме. Все необходимые для этого ссылки или реквизиты в описании к этому видео. Спасибо за внимание, друзья. До новых встреч!